Компания ДДК была образована 20 лет назад. После 2008 года предприятие стало работать с индийскими партнерами. Наши иностранные партнеры вложили значительные средства, прежде всего в современное технологическое оборудование и подготовку кадров, говорит исполнительный директор компании Борис Дмитриев. Сегодня основной акцент делается на привлечении и обучении местных кадров. ДДК активно сотрудничает с Северо-Восточным федеральным университетом, Минпрофобразования. Только в прошлом году компания направила на обучение в Москву 25 ребят из Якутии. Сегодня они все трудоустроены. В следующем году ДДК намерена принять на обучение около 100 молодых людей. В целом же на производстве занято в общей сложности 196 человек. Да, в прошлом году в декабре месяце поступила в колледж предпринимательства номер 11 по специальности огранщик. Как приехала, сразу вступила на работу в ООО ДДК. Занимаю специальность сортировщик бриллиантов. То есть в мои функции входит экспорт бриллиантов, уже готовых продукций. Я выбрала ту специальность, которую я хотела как в прошлом году, в декабре месяце, так и вот. Коллектив хороший, так как в основном мои одногруппники, те коллеги, которые здесь, я с ними в дальнейшем познакомлюсь, так как месяц только работаю. Карьеры тоже есть, планы есть. Вот, посмотрим спустя там некоторое время. Я хочу приобрести навыки по своей специальности, как огранщика алмазных бриллиантов, так и вот на своем новом месте сортировщика бриллиантов. Учился в городе Москве в колледже предпринимательства номер 11 по профессии огранщик алмазных бриллиантов. Сейчас работаю в компании ООО ДДК в ограничном цехе. И мне нравится там коллектив, добрый, нормальный, отзывчивый, но строгий, но учат нормально. Вот, все устраивает там. Сырье компания приобретает на основе долгосрочных контрактов с Алроса. Если в 1997 году ДДК начинала с $300 тысяч готовой продукции в месяц, то на сегодняшний день аналогичный объем выпуска готовой продукции доходит до $12 миллионов. В настоящее время основной поток производимой продукции реализуется в Европе, в частности в Бельгии. Но стратегия развития компании не исключает выхода на рынки стран Азиатско-Тихоокеанского региона. Безусловно, в условиях Якутии большое значение имеет поддержка со стороны государства, говорит Борис Дмитриев. Недавняя отмена экспортной пошлины на алмазное сырье для отечественных производителей ставит российских огранщиков в сложное положение. Но сегодня и государство думает об этом, и Алроса пытается помочь. Со временем, я думаю, какие-то меры поддержки отечественных производителей бриллиантов будут выработаны, уверен он. Наше предприятие работает с 1997 года, в следующем году исполнится 20 лет. За эти 20 лет произошло очень много технологические, кадровые, изменения очень много произошло. Ежегодно как-то, несмотря на... сейчас гранильная промышленность России переживает не лучшие времена. Несмотря на это, у нас идет наращивание объемов, наращивание оснащения, переоснащения технологического оборудования. Мы смотрим на ситуацию с надеждой на лучшее. И, пользуясь случаем, хочу поздравить всех работников гранильной, ювелирной промышленности с праздником. Пожелать им успехов, удачи и, самое главное, надежды на лучшее. Дулустан Трофимов, Руслан Басыгысов, ЕСЯ.